Я вас приветствую, братья и сестры. Как правило, все самое вкусное находится внутри. Если производитель выпускает конфеты, да, он их обязательно упаковывает внутрь. Если мы с вами едим фрукт, овощ, все находится под оболочкой, да? Если мы едим апельсин, надо его очистить, едим банан, надо очистить. Даже орехи, те, они очень полезные, поэтому они настолько вкусные, да, что они аж в такой жесткой кожуре находятся. Также и люди, когда у них что-то происходит в жизни, когда их суета, постоянно ежедневная рутина их окутывает, они как бы забиваются в этот, внутрь себя, постоянно какие-то у них проблемы, может быть умер родственник, может быть сложности в семье, на работе, да, плохо там, у него с заработками. И они постоянно могут в себя углубляться, и чтобы добраться до человека, необходимо его как бы вскрыть, да? Я сейчас даже не про благовестие говорю, просто с человеком пообщаться. Просто разговаривать с ним, а он может как-то уворачиваться. Я не хочу, я не в настроении, у меня все плохо, да? Если нам надо с ним по служению, допустим, постоянно разговаривать, да, или если мы с ним работаем на постоянной основе, если он просто наш хороший друг, брат, да, в христианской семье, как нам с ним заговорить, как нам с ним заобщаться. Психологи наверняка свои методы какие-нибудь уже выработали давно, да, что сначала надо с человеком подружиться, войти в его зону доверия, сделать так, чтобы он нам стал доверять, он не воспринимал нас как какой-то постороннего внешнего раздражителя, да, чтобы он нас смог открыться, и тогда уже мы смогли с ним хотя бы хоть о чем-нибудь заговорить, а если мы говорим про благовестие, то и за благовестие. И так шаг за шагом, постепенно мы пытаемся как-то снять с него эту кожуру, да? Мы пытаемся узнать, что у него, чем он живет, какие у него, возможно, проблемы. Потому что если человек, например, идет на улице и просто отмахивается, ему, допустим, слушать вас некогда, да? Не всегда он может быть просто не заинтересован, да? У него могут быть какие-то проблемы, дела, которые для него в данный момент, в данную секунду важнее, чем, допустим, услышать о Боге или просто с вами даже поразговаривать. Поэтому, прежде чем взяться за человека, прежде чем иметь с ним такое доверительное отношение, чтобы он вас слушал, необходимо его обстругать, да, со всех сторон, как деревянный предмет. Все неровности у него надо изъять. И только тогда, только потом он сможет нам в полной мере открыться, выслушать, да. Когда мы будем добиваться этого расположения, нас очень часто будут мысли такие посещать. А зачем я вообще делаю? Слишком много уже. Я ради него и часть своих денег с зарплаты выделила, чтобы решить его проблемы. Да? Я очень много времени на него, в принципе, своего свободного трачу, я мог бы что-то для себя сделать. Я иду, делаю все для него. Зачем? А он все никак не хочет идти на сближение. А я все делаю. И рано или поздно у нас может такая мысль, да, возникнуть. А зачем все это? Все, я устал. Никакого плода это не приносит. Я не могу с ним сблизиться. Может, это и не мой человек, да? Условно. Часто у нас будут такие мысли одолевать, и тут уже все зависит от нас. Зачем нам вообще, в принципе, идти на сближение? Просто поразговаривать или у нас какая-то более высокая цель, допустим, за благовестие, да? И сейчас Притча 17:35, это все, я к чему говорю? Потому что кто хочет иметь друзей, тот и сам должен быть подружелюбным. И бывает друг более привязанный, нежели брат.
Если мы хотим иметь друзей, сами должны быть дружелюбны, как я уже говорил, Анна Леонидовна Буркова говорила, да, что с голодным разговаривать на языке хлеба. Его проблема видишь, постарайся их решить, ты себе приобретешь друга. Как Иисус тоже говорит, да, приобретайте друзей, богатство неправильно. То есть, если есть возможность, приобретать друзей. И вот, казалось бы, сейчас я должен подвести к тому, что нам надо не сдаваться, да, что нам надо любимыми способами человека добиваться, но я хочу сделать совершенно противоположное. Я хочу сказать, что очень часто мы бываем тем человеком, который закрылся, а Иисус Христос тот, который пытается до нас достучаться. И причем он же не обязан до нас достучиваться, да? Мы, бывает, в этой постоянной рутине ежедневно, мы забываем молиться, идти на служение, делать какие-то добрые дела, да, служить Богу. Мы постоянно отнекиваемся, отмахиваемся. Ну, я устал сегодня, у меня вот работа, у меня 5-е, 10-е, а Бог с нами все время разговаривает. Он говорит: что ты делаешь? Иди служи мне, да, иди доброе дело делай. Видишь бабушку через дорогу пытается перейти, помоги, да, видишь нищего, стоящего в переходе, заговори с ним, поддержи его не только рублем, но и каким-то таким подружеским общением. Очень часто мы закрываемся не только от людей, но и от Бога. Но мы знаем, что если мы, пытаясь наладить с кем-то отношения, мы можем отступиться, можем сказать, что мы уже устали, наши ресурсы закончились, все. Бог так не делает. Он постоянно идет на сближение с нами. Даже если мы этого не хотим, даже если мы от него отмахиваемся, его это не останавливает. Он постоянно стучит в нашу дверь. Мы помним прекрасно этот текст из Откровения, 3 глава, 20 стих, что «Стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой и отворит дверь, пойду к нему». Постоянно Бог пытается с нами наладить отношения. Мы не всегда можем ему открыться, да? Но мы должны помнить, что если мы с вами люди, мы, будучи слабыми, будучи ленивыми, будучи еще сколь угодно другими, мы можем отступиться от человека, да? Мы можем просто сказать, что он меня не хочет слушать, ладно, я пойду к другому. Иисус так не делал, да? Он говорит, что это твой выбор, но я тебя буду ждать всегда. Потому что, почему? Потому что люди меняются. Люди слабы, но Иисус Христос вчера и сегодня вовеки один и тот же. Послание Евреям, 13 глава, 8 стих. Братья и сестры, я хочу, чтобы мы с вами это помнили всегда, что Иисус, Он всегда стоит рядом с нами, Он стучится в нашу дверь. И в наших силах просто Ему руку протянуть. Давайте будем молиться и благодарить Бога за то, что Он милостив, Он не меняется, так как меняются люди по отношению к нам, и Он всегда готов нас принять, какими мы не были. Аминь.